Всем добрый день! Сегодня хочу полистать вышедшую новинку из серии «Книга для творчества в стиле аниме и манго». Это у нас «Волшебное приключение. Ветер цвета индиго». Видимо, по какому-то мультфильму. Они вот такие обложки с клапаном. Если вы помните, они в прошлом году, вот эта вот серия вышла под Новый год. Я, в принципе, думала, что она закончена. Вроде не видела никаких анонсов. Ну вот, вышла новая. Так, это у нас 80 страниц. Так, и художник не указан, что ли? Ну, не вижу. Ладно, давайте полистаем постранично. Бумажка здесь, ну, тоненькая, не особо плотная. Раскраска на склейке не прошита. Я тут открывала, пыталась найти прошито, не прошито, и чуть не сломала. Так что вот здесь вот сильно не надо открывать, сломается. Картинки такие с заходом на соседний лист. Довольно милые. Такие в мультяшном стиле. Вот есть одиночные. Такие. Какие-то феечки, ведьмочки. Милые девчульки всякие. Вот эти вот комнаты всякие. Кладовочки. Довольно интересные. Детали рассматривать потом на каждой картинке, конечно. Такой линии такие, как будто, знаете, рисунок тушью, что ли, нарисован, оригинальный. Они как бы неровные линии такие. Вот эти более такие четкие границы на одиночных картинках. Автор, наверное, не указан, потому что, наверное, у меня такое ощущение, что тут разные авторы. Конечно, жаль, что не прошито, чтобы нормально картинку не открыть, потому что когда вот такие персонажи на сгибе, вся мордочка потерялась в этот сгиб. Кстати, картинки довольно много времени займут, то что деталей много, всяких текстур. Тут это дерево, камень, железо, свечи, ткани. Ну и интересно, тем не менее, должно быть все это. Здесь вот всякие пироженки, цветочки. О, красивые, с птичками. Вот такая осенняя с тыквочками, красивая картиночка. Вот это тоже красивые с обложки. Ну, мне понравилась, конечно, книжечка. На этом все. Спасибо, что посмотрели. Всем хорошего настроения, прекрасной погоды и творческого вдохновения. До свидания.